Спеціальний гість студії новини сьогодення Ганна Лісова, директор фірми Гуверньор, мережа магазинів Учбова книга, а також член жіночого клубу Ініціатива. І сьогодні ми поговоримо, верніше продовжимо вже розмову про те, як йде збір коштів для придбання дуже важливого апарату мамографу для обстеження е, молочної залози. Так, на якому етапі сьогодні цей збір коштів? Наша акция продолжается уже второй месяц, и уже есть определенные результаты. Мы получили поддержку благотворительного фонда «Медицина». Учителя 11-й школы приняли решение и перечислили свой дневной заработок на приобретение маммографа. Отозвалась Камышанская школа номер 26, детские сады. Я тоже знаю, что собирают эти средства. Поступают средства от личных от личные средства от граждан нашего города. В нашем клубе есть свадебные салоны, и я знаю, что ряд свадебных салонов тоже присоединился к нашей акции и перечислил средства на наш расчетный счет, который специально открыт для целевого назначения приобретения маммографа. Ну, То есть люди не боятся и, наверное, про не только свое здоровье, а и здоровье других. И вот какие еще акции вы проводите в ходе, скажем, сбора кошельков, какие у вас проходят? У нас наша цель не только сбор средств, но еще обратить внимание наших женщин на свое здоровье, потому что в нашем быстротечном мире мы все очень заняты и пока не болит, мы никуда не идем. Поэтому в ходе акции мы еще обращаемся ко всем женщинам, чтобы они вовремя прошли обследование на данное заболевание. Для предприятий мы предлагаем такую форму взаимодействия, как встреча с врачами, чтобы с целью выступить перед коллективом, для того, чтобы подробно рассказать, как это можно сделать самостоятельно. Мы можем организовать для предприятий внеочередное обследование. То есть это может быть там, там, во второй половине рабочего дня. То есть все заинтересованные руководители могут к нам обратиться для того, чтобы мы могли спланировать данное мероприятие и либо встретиться у них на предприятии, или встретиться на территории поликлиники или больницы. Ну, легче попередить эту хворобу, ніж потім ее лікувати, так? И тем больше, если это на раннем этапе, да. то еще возможно, все вылікувати, так? Да, безусловно. И, зважаючи на то, какая у нас сегодня экология, дуже важка то, зразумело, что и хворых на онкохворых тоже возрастает кількість так. Да. Кроме того, у нас еще планируется проведение благотворительных концертов, спортивных марафонов, забегов. Мы разместили благотворительные боксы для сбора средств в магазинах, в банках. Поэтому, если вы видите наши боксы, не будьте равнодушны. Опустить свої 5-10 гривень для того, щоб ми могли швидше приобрести цей мамограф і встановити його для жінки нашого міста. Ну, я так сподіваюся, що він буде встановлений в одному із лікувальних закладів, оскільки це потребує певних так би мовити моментів і медичного обслуговування. Також тому звичайно, що хочеться нагадати, що цей мамограф скільки коштує, скільки да, все таки ставить він сімсот тисяч гривень. Для одного человека это значительная сумма. Но если каждый житель нашего города выделит из своего семейного бюджета хотя бы 3 гривны, то мы все вместе можем легко купить этот маммограф. Дякуємо вам і сподіваємося, що жителі не залишаться байдужими до такої акції, яку проводить сьогодні жіночий клуб «Ініціатива». І дякуємо вам за те, що ви відвідали сьогодні нашу студію. З нами була спеціальна гість студії новини сьогодення Ганна Лісова, директор фірми Гуверньор, член жіночого клубу Ініціатива. Дякуємо вам.